Всем привет! Вот у нас сегодня новое движение. Приехали на дом снять немножко стяжки, примерно 1,5-2 сантиметра. Вот на этом участке, то есть, грубо говоря, метр от стены и 2,60. Вот, взяли с собой ДГшку, будем работать на красных чашках. Также все подкручено у нас. Банка, 2 пылесоса. Второй пылесос там, ну и наш этот наборчик. Вот это Новосибирск на Обском море. В этот раз мы взяли, подсоединили короткий шланг, то есть не длинный. Остальные шланги не стали подсоединять. Оставили там, ну потому что стесненные немножко условия, вроде как бы удобно будет. Здесь задача в чем? Снять на стяжке 1,5 сантиметра. Примерно 1,5 и чуть, может быть, немножечко больше для плитки. Это каминная зона, то есть здесь будет плитка, поэтому снимаем везде теплый пол, работаем аккуратно, чтобы не повредить. То есть примерно вот так вот выглядело все. Это мы с Самаридином вдвоем. Вот. У нас почти лето. Тут у хозяев катер стоит свой. Там мы приехали на нашей машине. А там видно Обское море. Вон оно. Еще замерзшее. Но скоро все растает. А это поселок, село Ленинское. То есть здесь тишина такая. Не как в городе, хорошо. Вот. Ну, в общем, начнем работу. Покажем итог, думаю.